Никакого монтажа. Все так, как бы вы видели своими глазами. Проект независимого видеопортала tvbalti.md. Своими глазами. В Молдове объявили желтый уровень опасности из-за усиления ветра. Государственная гидрометеорологическая служба объявила желтый уровень метеоопасности в связи с усилением ветра. Предупреждение вступает в силу 27 марта и продлится в течение всего дня. По информации синоптиков, на большей части территории страны 27 марта ожидается усиление северо-западного ветра порывами 15-18 метров в секунду. Согласно прогнозу гидрометеослужбы, сегодня в Молдове преобладает пасмурная погода. Местами пройдут кратковременные дожди. Ветер северо-западный слабый до умеренного.